Я рад приветствовать вас на моем канале «Удачное решение». И сегодня я расскажу вам, как легко и просто избавиться от закопченного стекла на камине. Специальные средства дороги и не всегда эффективны. Но все, что нам нужно, уже у нас под рукой. Это зола из топки и влажная губка. Итак, приступим. Сначала размазываем. Добавляем еще. Даем немного высохнуть. После того, как стекло высохло, протираем его сухой тряпкой. Результат налицо. Особо закопченные места я рекомендую удалить при помощи лезвия для канцелярского ножа. Наше стекло опять сияет чистотой. И если вам понравилось мое удачное решение, подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. Спасибо за просмотр.